Зупинити шахраив, яки роблять людей інвалідами. Ось головний месендж зустріч, яку провів Андрій Метакса, лікар, аудиолог. Когда родители узнают правду, что можно, нужно было делать, из них половина взяла за голову. Мы могли бы заплатить любые деньги, нам никто не сказал. А знаете почему? Насколько преступно это инвалидизация детей, специально инвалидизация детей. В год сотни детей становятся инвалидами. тому що ніхто за цією проблемою не слідить. Так, 15 червня на дня медпрацівника у невимушеній обстановці провів лекцію провідний лікар-аудіолог, меддиректор центру діагностики і реабілітації слуха медакустика Андрій Метакса. В ході лекції він говорив про новітні протоколи по лікуванню проблем слуха, діагностиці, протезуванню. я роблю обслідування правильні для кожного чоловіка. Отільний нужне обследняння. Все правильно. І я вам пишу діагноз. Даже иногда пишу рекомендации, но не для того, чтобы их лечить, мы не лечим, мы вам их обратно даем, а для того, чтобы вам было легче принимать какое-то решение. Для меня было просто шокирующе услышать одного из профессоров, который читал нам лекции, что пациенты с фунгом не протезируются. Я встал и сказал, уважаемая, вы когда последний раз читали литературу? Именно с фунгом большинство-то и пациентов, и тяжелые протезируют. Для этого есть с 1996 -го года. Апарати з ВДРЦ перше відео. А уже 5 лет з активної компресії для того, щоб узкому динамічному слуху створити найкращий комфорт. Лор-лікарі, які завітали на зустріч, з цікавістю та увагою слухали доповідь лікаря-аудіолога, тому що, окрім нових схем лікування та протезування, також є і багато проблем, з якими зустрічаються як пацієнти, так і лікарі. К сожалению, я хочу сказати, що. Слуховое протезирование и вообще медицина слуха в Украине пока еще не лицензирована. Мы являемся одной из последних, наверное, стран Европы, где эта деятельность не лицензирована. То есть у нас любой человек может купить себе компьютер, устройство для настроек слуховых аппаратов, снять себе офис, повесить вывеску над ним, что это центр слуха, и заниматься здоровьем людей. Это категорически воспрещено, потому что Здоровье слуха ⁇ это здоровье мозга. Мы слышим слуховой корой головного мозга. И от того, насколько грамотно мы проводим обследование пациента, и насколько грамотно мы его можем реабилитировать, и могут, могут быть разные варианты. Но в нашем случае это слуховое протезирование. От этого зависит не просто как человек будет слышать и разбирать, а насколько этот процесс замедлится у него или вообще остановится. К сожалению, в Белой Церкви, как и во всей Украине, есть много фирм-мошенников, которые под видом слуховых центров занимаются мошенничеством. Такие есть и у вас в Белой Церкви. Одна из таких фирм называется «Беттертон» и находится на площади Свободы. Там работает некая Алла Бойко, которая без никакого образования занимается диагностикой слуха на аппаратуре, которая она понятия не имеет, что делает. К нам попадают очень часто пациенты оттуда, с якобы сделанные исследования, которые крайне сделаны абсолютно неправильно, и которые абсолютно меняют диагноз и э, возможность лечения человека. Эти люди попадают потом в неприятные ситуации, и из-за того, что э, их обманывают, что там сидит специалист по слуху. Некоторым она же говорит, что она врач. У нас есть много фактов, что, э, что такие вещи происходят. Надо всем пациентам знать, что э, надо очень тщательно выбирать тот центр слуха или реабилитации слуха, который вы, где, где, вы хотите, хотели бы исследовать свой слух и протезироваться. Мы рекомендуем всем быть очень осторожными. А будем бороться всегда с такими фирмами, которые под э, видом центров слуха занимаются мошенничеством и не более чем продажей слуховых аппаратов. Вот я вам принес газету. Я ее привез из Житомирской области, где проводил э, вчера э, консультативный прием. Мне ее принесли пенсионеры, спросив, если можно ли такое покупать. К сожалению, эту газету я вижу по всей стране. Эта газета издается мошенниками, которые обманывают большое количество населения тем, что они могут вернуть им слух при помощи капель. Никогда, если проблема хроническая и тугоухость старая, невозможно никакими каплями вернуть. У Центра диагностики и реабилитации слуха Медакустика работают провідные специалисты на новітней аппаратуре та световыми брендами. Мы сотрудничаем то есть, с доктором Митаксом, с его слуховым центром в том плане, что мы... Находим таких больных, которые хотят правильно протезироваться, жить нормальной, полноценной жизнью. Ценовая политика разная, но есть слуховые аппараты, которые могут устраивать всех, от пенсионеров до людей состоятельных. То есть все зависит от качества аппарата. В каждом сегменте есть доступные слуховые аппараты. Як зауважив Андрій Метакса, вони займаються і допомогою для хлопців, які повернулись з зони АТО. Мы знаем, что многим участникам АТО выдают деньги. Многие из них вернулись контуженными, к сожалению, так вот жизнь сложилась. И на те деньги, они как бы не имея информации, не имея рекламной кампании, они идут к нашим обыкновенным врачам и покупают старые советские слуховые аппараты, которые стоят тоже на сегодняшний день немалые деньги. Скажите, что бы вы могли посоветовать, как обращаться, куда обращаться? Это молодые люди, которым жить, которым работать. У нас уже есть определенная практика работы с участниками АТО, которые потеряли Частично или полностью потеряли слух во время боевых действий. Естественно, государство помогает им так, как может. Но также помогают им частные фонды. Мы в свою очередь тоже им помогаем. Некоторым делаем даже аппараты бесплатно или с частичной компенсацией. Мы находим для каждого свою форму помощи. Информативную, та, цікавою была зустріч, яку організували спеціалісти центру медакустика Світвільного спілкування. Хочу, во-первых, поблагодарить всех, кто нашел время приехать сегодня после рабочего дня к нам на нашу эту встречу и поздравить вас, уважаемые коллеги, с наступающим скоро праздником нашим профессиональным днем работника. Пожелать и вам и вашим семьям всего наилучшего здоровья и больших успехов в нашем нелегком труде.